привет! Очередной отзыв по магний-водороду. Девушка принимала H2 премию магний-водород, ее тошнило, сильно кашляла, она распереживалась, пошла на рентген, легкие были чистые. Врач сказала, может это аллергия. При этом очень плохо себя чувствовала, но потом вышла мокрота, черная, вонючая. После этого кашель прекратился, опухоль на лице ушла. И вот посмотрите, какая стала красавица. Рекомендую шикарный продукт HB премию магний-водород. Клад Данделайн, город Днепр. Татьяна Бочарова.